Итак, мы на озере. У нас уже есть первый заброс. Вон, если видите, поплавок. Поклёва у нас пока не было. Ловим мы на фасоль, которого пришлось сейчас открывать под руку. О, у нас есть первый поклев. Кто-то там пристает к моей кукурузе. Сейчас будем разбираться. Ладно, на этом пока приостановимся. Как поймаю первую, дам знать. Рыба пока не обнаружена. Мы забросили подальше. Еще у нас вторая удочка. Фасоль. Открытая варварским методом. Солнышко сегодня, смотрю, выглянуло хорошо. Вообще светло. Тепленько. Это вчера пасмурно было. Карась, в принципе, должен выбираться сейчас как раз на тепло. Так что, глядишь, кого-нибудь да поймаем. Это первая рыбалка за 7 лет. Я скажу вам по секрету, очень сильный любитель рыбалки. Это моя страсть. Ладно, что, на этом пока я прервусь. Будем смотреть, что у нас получится. Знаете, как говорят, здесь рыбы нет. А кто это говорит? Директор стадиона. Что-то у нас ничего не ловится. Немножко кто-то поклевал. И все, и тишина. Что-то я упустил из вида второй поплавок. А, нет, вижу. Стоит, все нормально. Ладно, пока продолжаем. Первый улов. Перебрались на другое место, встретили профессионала местного. И вот у нас карасики. Ай! О! Ай, ты, сука, съебал один. Один ушел. Но еще у нас есть два. Так что начало у нас есть. Начало положено. Что самое главное. Одну мы сейчас удочку закинули на карпа с кукурузой. Другую на карася. Ловим на какую-то кашицу. Ну, в общем, все хорошо.